Ребятки, всем привет! Mercedes Sprinter, сидушка пилот. Скрипела. Просто кошмар. Значит, обмазал, перемазал я его полностью. Все, что только можно было. Вот эти ролики пластиковые. В общем, сидушка перемазанная вся. Вот тут еще одни ролики есть. Пластиковые, вот они. Все перемазано. Но нашел я вот такую беду. Вот тут видно ржавчина. И вот оно разбито. Разбито яйцом. И вот этот болт. Вот такая вот выработка. Выработка, ржавчина. И думаю, что причина была здесь. Сейчас попытаюсь как-то его собрать опять. Такой болт я вряд ли уже найду. В общем, сейчас попытаюсь что-то сделать. Думаю, что скрип должен уйти. Так что продолжаем дальше. Короче, ребята, тут находится пластиковая втулка. Вот она. Вот ее-то и разбила. Вот эта пластиковая втулка была вот здесь вот. Вот ее тут разбила. Теперь надо что-то придумать вместо нее. Так, болт я полуавтоматом наплавил, обработал. Сейчас буду думать, мудрить сюда какую-то втулочку, собирать все до кучи. Ну, посмотрим, будет скрипеть, не будет. В общем, сидушка установлена. Я уже накрутил килограммы, проверил, все отлично. Скрипов нету. Дело было в том болте, который был изношенный. Я его наплавил, обработал турбинкой, подготовил втулочку, нашел пластиковую, обточил по размерам, вот, поставил, закрутил, и скрип пропал. Искал я его долго, обмазал всю сидушку, но толку не было, пока не разобрал, можно сказать, полностью этот пилот. Так что такие дела. Кому понравилось, оставляйте комментарии, палец вверх, может кому-то пригодится. Мерседесик Спринтер.